закончим, так сказать, эту серию. Наконец-таки она Это что такое было только что? А чихнула? Всем привет, с вами Ефрау, сегодня продолжаем играть в Растения при зомби 2. И неожиданно кусок записи был удален по прохождению этого последних 7 уровней Египта. И поэтому я посчитал, что буду записывать немножко по-другому эту игру. И вот потому что придем сразу к самому интересному, потому что кому интересно, я прохожу обычные уровни. Ну, во-первых, у нас тут перекачанный бумеранг. Мы открыли гранатомет и дополнительные 25 солнца в банке, так сказать. Это, так сказать, все то, что было упущено, и все. Не думаю, что у босса есть какие-то шансы, да, и потерю записи я вообще сам не понял, когда обнаружил. Не успел я, так сказать, применить особый лайфхак. Посадить растение в то место, куда падает кость, чтобы, так сказать, там не появилось надгробие. Вообще, стоило бы замедлить босса, стоило. Так, после этой битвы я посмотрю, как там по звуку, если что. Надо посмотреть, надо будет по-любому. О, готовимся, сейчас проверять это. Сюда и туда не успел уже. Так. Сюда, туда не успел. Ну, как обычно, в принципе. Так, стоило замерить босса, да. Только до сих пор это не сделал. Стоило вообще уже начать бить вот как-то. Не задерживать этот хронометраж, как называют его. Если честно, я совсем сбился с мысли, о чем он вообще говорил. Вот, если так подумать. Вот так можно просто его уничтожить, если вот таким вот образом. А, замерить его хотел? Нет, что я до этого хотел говорить вообще? Что-то явно хотел. Но это уже не важно, да, видимо. Видимо. Надо дождаться момент, когда он поземлится. И откроет рот, чтобы устроить ему салат гороховый. Да, также здесь давалась трофей, конечно же, за победу над ним. Трофей над победой над сфинксенатором. Типа терминатор, только сфинксенатор. Конечно, прикольно, да, но всего этого нету, но и не важно. Так сказать. Как мне будет самая интересная часть всего этого. И самая интересная часть посмотреть, как мы выполняем квесты, да. Все, квесты кончились, ничего себе. Аре, подсолнух, да, все это неинтересно. Да, до сих пор нет никакого костюма на бумеранг у меня. То, возможно, печально, но это не так уж и важно, да. И чтобы хоть как-то видео было чуть побольше, я прямо сейчас проверю звук, и мы поиграем в пиньяту. Вот раз последний день, пиньята 5, откроем эту вот голову. Вот они. Двойной подсолнух открытый, дополнительно 25 солнца на старте и двойной горохомет. Особо ничего интересного на текущем не происходит, так сказать. Спустя кучу обновлений игра стала слишком простой, честно говоря. Потому что раньше все это было, хоть какой-то челлендж вызывало, потому что нельзя было прокачать растения. Неважно. Играем пиньяту. Возможно, голос будет слегка громким на фоне музыки, однако я немножко заглушу все. Уже на самом монтаже. Так, что-то... О, тут даже говорит что-то. Какая-то там пауза, атака индеек, что-то там... Точнее, штурм индеек. После чего проиграть, короче, там. Что-то там шлемовые индейки в большом количестве. Шлемовые индейки в большом количестве. Не представляю, о чем он. Тройной горохомет. Да, пиратские растения у меня вообще никак не прокачаны, потому что пиратский мир так и не был затронут до сих пор. Значит, это будет интересное прохождение этого уния. На двойной скорости, конечно же. Сажаем их в основном на центральной линии, чтобы понятно, чтобы все 3 горошины вылетали. Все, что, все растения кончились? А, нет, еще орехи есть.
Я пока что их трогать не буду пока, потому что я не знаю, куда стоит сажать. Ё-моё. Все это выглядит как какая-то огромная проблема, если честно. То, что постоянно появляется надгробие. А избавиться мы от них никак не мог. Опа. Так, 4 ореха уже. Думаю, сюда пока, что сюда, сюда и сюда пока. Чтобы они хоть как-то тормозили всех. Чтобы туда хотя бы надгробие не ставили. Хотя бы. Так, щит сломали. Вот усиление пришло. Сейчас, конечно, сломаю, надо активировать его по-любому. Отлично. Сейчас враг повержен. Так, идет. А, тут есть ведьмы. Много ведьм, серьезно? Если бы я знал, то ничего бы не изменилось, в принципе, ничего бы не изменилось, да. Грейвбастеры тоже есть. Минус орех. Это печально, да? Что ореха нет больше. Сюда еще один орех. Сюда давайте ведьму поставим. Сюда орех снова. Давайте орех нижний уберем, чтобы у меня начали давать еще снова орех. Вот, дали грохомет, мы его поставим. И снова поставим. Непонятно, как мы одолели этого рокера. Опасны эти рокеры вообще, невероятно. Тут есть какая-то закономерность явно, то что нам прям таки не дают пятого стена ореха, не дают. И пятую ведьму. Сказать, это прям таки запрограммировано, как я вижу. Вообще, какой смысл в том, что я ломаю эти надгробия? Наоборот, было бы логично их не... Хотя нет, логично ломать их, чтобы места освобождать для следующих надгробий освобождать. И тем самым, чтобы эти вот анубисы, так сказать, наделанные, призывали новые. И тем самым отвлекали, тратили время на это. Да, пускай тратить время на это. И тем самым замедляются. Так, основной урон гарантия будут наносить наши ведьмы, видимо. Даже звуковое сопровождение у гитары есть, когда он ударяет. Ладно, давайте обстрел. Который я вообще ничего не поменял. Кроме того, что теперь у нас нету усилений. Так, ну, ведьма, добей его, отлично. Усиление на ведьму. Хотя за лягушка будет очень хорошо ломать щиты. Должна. Но не обещает. Такс. Видимо, универсальна, так сказать. Она слабых зомби она тут же, так сказать, превращает в эти вот грибы. А вот таких вот бронированных она просто наносит огромный урон. Так сказать, применяемо везде почти, наверное. Однако за донат. Это... Что отпугивает от покупки этого растения? Вообще от покупки многих растений отпугивает тот факт, что они за донат. Потому что растений в игре очень много, и покупать каждое это гигантская трата денег вообще. Потому что каждое там растение это 200 рублей тут. Так, не есть. Ой, я навар посадил его. Вот его съели. Вообще стоит выкопать всех ведьм и посадить новых, чтобы они тут же зарядили, тут же заряженные были. Да, это тоже небольшой лайфхак. Совсем небольшой. Так, целая толпа этих там анубисов. Что с ними делать непонятно. Задержим его немножко так, чтобы активировав его способность. В итоге нам переставали давать ведьм, потому что надо дать тебе другие растения, которые поломали. Какая неожиданность. Какая неожиданность, что у нас есть все газонокосилки, следовательно, у них нет шансов. Ой, а я поставил орех. Что ты будешь делать теперь? Все, это победа. Чпоньк. Чпоньк. Монетка. Еще орех. Чпоньк.
Вот и все. Награду получаем два пакета семян и деньги. Ну это как обычно почти. И что тут? Какой-нибудь костюм? Или же деньги? 4000 монет. Нет, музыка. Тэн. В принципе, как обычно. 4000 монет, и эта пинята растянула видео в 3 раза буквально. Не буду задерживаться. Зайдем, давайте сюда просто вот. Соберем здесь все. Так, тут не очень много, но это не важно. Так, что еще? А, игра зависла. А, все, нет, уже снова зависла, еще раз зависла. Круто. Идем сюда. Здесь у нас, по-моему, я что сделал? А, да. Действительно. Я высадил целую... Я открыл все слоты. Потратил 120 алмазов. Но это не особо-то и важно. То, что я открыл это. На этом мы и закончим, так сказать, эту серию. Наконец-таки она корот. Это что такое было только что? А, чихнула? И половину времени... Ничего себе, это особо редкий шанс какой-то. То, что, типа, если она чихнет так вот, то она половину времени. Было 5 часов, стало 2 часа с половиной. Ну, понимаю, это очень редкое, прям совсем редкое явление. Что ж, неожиданно мое незавершение записи оказалось, так сказать, пошло хоть на что-то прикольное. Это то, что вот произошло что-то интересное. Ладно. Так сказать, следующая серия будет, наверное, какая-то такая вот скучная. Я уже записывал до этого, а потом уже обнаружил, что потеряна запись вот этого видео. А вот уже пиратский мир должен, я обещаю, очень удивительное видео по нему выпустить, так сказать. Оно будет очень прикольным. Должно быть, по крайней мере. Однако, скорее всего, здесь уже никто меня не слушает особо сильно. Вряд ли здесь вообще кто-нибудь есть. Я уже начинаю запинаться, уже вот несколько раз одно и то же слово повторяю. Вы меня поняли. Спасибо всем за просмотр. Так сказать. Ставьте лайки, подписывайтесь, пишите комментарии. Так сказать. Всем удачи, всем пока.